Всем привет, ребята! Вот первый раз за 27,5 тысяч решил первый раз залезть в механизм газораспределения, посмотреть, послушать, что из себя представляют ролики. Купил вот такую штучку, стетоскоп. Ну, запустим двигатель, посмотрим, послушаем. Вот на холодную гидрики немного стучат, тоже секунд 5. Эта помпа была, помпа нормально. Вот этот ролик обводной, он немножко скрипит, слышно. Натяжной, ну, натяжной вроде нормально. Купил вот ролик обводной, кое, ну, всем известно. Так, двухрядный, цельнометаллический, довольно-таки внушительный, болт тойотовский и шайбу 8-ручную. Наверное, еще добавлю 2 миллиметра, 8, что было. Или надо было 2 от двенашки. Взял одну. Попробую снять ролики, вскрыть, посмотреть. Там видно будет.